Ежегодно, летом, здесь собираются, как видите, сотни любителей поэзии, музыки, бардовской песни, критики и писатели, литераторы и поэты. Это замечательно. Место, воспетое самим поэтом. Пусть закружит нас вальс полет. Улетим не в Париж, не в Италию, за горянку, где клязьма течет. Улыбайся, красивая, нежная, здравствуй, Клязьма, и берег вдали. Где я, Пушкин твой, ты неизбежная, радость горе мое, Натали. Эта песня написана на стихе Анатолия Ветрова. Именно благодаря этой песне здесь, на Загорянском пляже, проходят фестивали. И подробности, все детали знает только Татьяна Сергеевна Жиганова, главный критик, искусствовед и биограф Анатолия Ветрова. А исполнял фрагмент Загорянского вальса Евгений Галенских. И его Загорянский вальс всегда звучит, открывает фестиваль. Здесь он обрел творческий покой, здесь он нашел любимую. Белая-белая даль, ослепленная снегом, по-соловьиному в мае свистящая, кленом, рябиною вновь шелестящая веточка нежности, в ливень дрожащая. Сказка узорная, чистая-чистая, необычайная, даль золотистая, тихая, тайная, в звоне серебряном ласка прощальная. Родина, в сердце ты, песня просторная. Я хочу сказать, что когда человек, например, умирает, его душа переселяется, например, в другое какое-нибудь тело. Только душа, если она добрая, она отправляется, ну, где все доброе. Ветром его душа не умерла. Его душа вечна. Анатолий Ветров сочинял стихи и сочинил такое прекрасное стихотворение для Луизы. Загорается звезда над поляночкой. Приходи ко мне сюда, Загоряночка. У костра с тобой вдвоем потанцуем мы, вспыхнув радости огнем под слуями. В Загорянке под Москвой топай стройненький. Загорелся я тобой вербой тоненькой. Не переживайте, Анатолий Ветров, он всегда сидит на небе и улыбается, и смотрит на Луизу, и благодарен ей за то, что она его защищает и до сих пор помнит его. Как много в русском языке слов нежных и хороших. Язык — алмазы на песке, след звездный на порож. Язык — мой друг, когда я трезв, мой враг. Когда пьянею, то он талант, богач, мой крест, то бездарь, всех беднее. Словарь толковый мой тогда на помощь мне приходит, когда язык мой, вот беда, слов нужных не находит. Бог — слово, мат, свирепый рык безбожья, дьявол — ересь. Любите русский наш язык, богатство — чудо, прелесть. Анатолий Ветров. Даль Пушкин, Гоголь и Толстой, рика herencia nos han dado, tesoro perdido hoy, grandioso idioma dorado. Бабы фрицам хлеб давали, не как бывшему врагу. Кошек кормят так в подвале, птиц так кормят на снегу. Русский воин грозен в битве, но завещено ему, он ни в хлебе, ни в молитве не откажет никому.
хочу рассказать стихотворение из карельского цикла, как этот стих написал Анатолий Ветров. Рога оленьи я нашел в лесу, божественность себя оленьих сбросил, как с неба ночь волшебную звезду, как с тополя листву снимает осень. Рога оленей бережно несу, бесценный клад. В избе, в раю безлюдном, на стену я повешу, как звезду, ту, что сгорев, воскресла в небе чудном. Брунов, Никулин, Рихтер, Акуджава, Уланова, Галина, в сердце мгла. Сироткую на мир глядит держава, мать Пушкина. Пегаса два крыла утратам вопреки летят над миром, как руки Ростроповича. Дуэт, виолончель и смычка. Русь, лира, тебе кивает радостно башмет. России танец вечный колдовской. Синяя ваза, белые розы, ваза, как счастье хрупка. Осень моя надвигается грозно, час увиданья тоска. Падают, падают желтые листья, жечь пролетки веселый твой взгляд. Да не могу слишком сердцу он близкий, женской последней любви. Ты Бог, и одиночество твое божественно. Твоя любовь, работа, когда рука творит, душа поет, и одиночество Творца — свобода. Твори, Роден! Ночь за окном, покой. Да, мысль права, и все же облик милый тревожит память. Пусто в мастерской. О, одиночество! Приди, Камилла! Казалось, руку протяни, и руки встретятся. Но проходили мимо дни, недели, месяцы, секли дожди, давила муть, хлестала ветрами. И все же, руку жму я Толе Ветрову. Он в забое стиха, он на пашне строфы. Он, не надо вздыхать, остается живым. Поэту Анатолия Ветрова исполню песню поэта Лилии Себро. «Не верьте тем, кто вам не верит». Не верьте тем, кто вам не верит, не ждите тех, кто не спешит нажать звонок у вашей двери, когда беда ваш дом крушит. Забудьте тех, кто в жизни новой забыл о том, кем был вчера, чье наспех брошенное слово полощут времени ветра. Ищите тех, кто вас услышит, в толпе узнает, позовет, с кем тонкой ниточкой свыше судьба вас накрепко совьет. Доверьтесь тем, кто звону верит, колоколов, а не монет, кто совесть вашей меры мерит, чье да тогда, а нет так нет. Храните тех, кто сердцу дорог, над кем не властны времена, кто и тогда ведет вас в гору, когда вершина не видна. Здравствуй, русская земля, край наш подмосковный. Наши деды, мой и твой, век побили фрица. В 41-м под Москвой и спасли столицу. Плачет русская земля.
Бородинские поля, слава под Москвой. Теплом встречаешь ты народы, гостеприимная Москва. Монастыри, дворцы, палаты, в золотом сиянье купола. Гостей к столу вела всегда ты, хозяйка щедрая Москва. Ты хлебосольная, любви обильная, грядущий век в полет, Москва любимая. Россия столь не град, неповторимая, столица древняя Москва. Звон колоколен величавый пусть не смолкает никогда. Героям ты свой щит вручала, княгиня вольная Москва. Не вместилась война в этой старой шкатулке, не вмещается в сердце израненном боль. Все мелькают, мелькают войны переулки. О, солдатская память и вечный бой! Ветераны уходят, их все меньше и меньше. Спасших некогда землю, любовь на земле. Этих стойких мужчин, этих доблестных женщин, будто яркие звездочки гаснут во мгле. Пожелтевшее фото, жухлость орденской книжки и медали, и медали на дне. Тусклый свет. Все проходит лишь память, как истории вышки, стелла вечный огонь, наш немеркнущий свет. Славься, Русь, великая Россия, славься. За то, что вы с нами, за то, что вы всегда новые, что вы развиваетесь, что вы приносите сюда свое искусство, свою любовь к искусству и зажигаете этим тех, которые еще не умеют гореть.